Я проснулся рано утром и начал собираться. Утренние процедуры, после пару бутеров оделся и отправился из своей деревни в город на работу. Пока ехал в автобусе, думал, чем буду заниматься после рабочего дня, и сам не заметил, как автобус приехал в город. Я вышел и пошел до завода, в котором я работал. Зашел, переоделся и к станку. Работал, кстати, токарем, нарезал резьбу, подтачивал детали, да и вообще в целом обрабатывал металл. Так и проходили день за днем, но в один из этих дней я заметил, как в дом напротив меня кто-то заехал. А его, между прочим, домом назвать нельзя. Фундамент с несколькими бревнами уже давно ушли под низ. Крыльцо развалилось, крыша прогнила, некоторые окна выбиты. Я возвращался после рабочего дня, и когда я шел по своей улице, я увидел, как в этой заброшке горит свет и из трубы идет дым. Я удивился, как вообще этот дом кто-то купил, и как в нем еще оказалась жива печка, ведь обычно такие дома с нетронутыми печками быстро приглядываются любителям металла. Они норовят как можно быстрее разломать эту печку и достать оттуда металлические предметы. Самое странное, что я заметил в своем соседе, это то, что я его никогда не видел. Ни в первый день, ни всю остальную неделю. И я решил, значит, сосед стеснительный, просто боится познакомиться. Надо самому к нему прийти. Это была роковая ошибка. Я собрался с духом и постучался в калитку, но через пару моих ударов калитка открылась. Я удивленно зашел во двор. Поднялся на веранду так называемого дома и постучался в дверь. На удивление, она тоже не была заперта. Я зашел и увидел обычную заброшку. Печка разломана, пыль, мусор, грязь, срезанные медные провода. Меня это насторожило. Как же это тут свет горел, печь топилась. В страхе я просто ушел, ничего не закрыв за собой. В эту ночь, когда я выключал свет и хотел ложиться на кровать, в окне я увидел человека, точнее человекоподобное существо. Ноги этой твари были выгнуты назад, руки чуть ли не до земли, голова беспрестанно крутилась на 360 градусов, улыбка по уши. Оно было одето в какое-то рваное тряпье. Я запрыгнул на кровать и попытался это забыть как можно быстрее. Не буду описывать, как прошла неделя, но я вам скажу, что ровно через 7 дней, когда я ложился спать и вот-вот заснул, я слышу стуки. Они были медленные и не прерывались. Спустя 5 минут я все-таки осмелился высунуть голову из одеяла. Но ничего не увидел. Вы, наверное, спросите, а зачем же я боялся? А я думал, что там та самая тварь. За неделю я себя настолько накрутил, что видел эту тварь везде. На отражении зеркала, за поворотом на улице, в темноте и даже во сне. Эта тварь приходила ко мне каждую ночь. И походу не просто так оно ко мне приходило. Ведь опять, ровно через неделю, я услышал эти стуки. В эту ночь я боялся еще больше, хоть и в прошлый раз этого существа я там не увидел. Смотрю в окно, и там стоит эта тварь. Скотина еще стучала одновременно, смотря на меня где-то полчаса. Она хотела напугать меня, но я делал вид, что сплю. По истечению получаса оно выбило окно и залезло в дом. Но оно не трогало меня. Оно вырвало себе руку и начало писать кровью на стене. «Не делай вид, что ты спишь, тварь!» После чего она села ко мне на кровать и смотрела на меня своей мерзкой рожей до самого рассвета. И только тогда до меня дошло, что это тот самый сосед. Я зашел в его дом без спроса, и теперь он пугает меня. Вы, наверное, скажете, что мне пора в дурку, но когда кто-то найдет эту запись, наверное, попытается меня туда сдать. Но мне уже как-то наплевать.